Мне хочется белого снега, морозного синего дня, чтоб кони лихие с разбега в поля уносили меня, чтоб ветер свистел за плечами, а я синий бурый сигнал, и белой щитской печали весел своим рысакам. Ночами. Белый, белый, белый день, кони мои птицы, белый, белый, белый снег, мне ночами снится, чтоб птицами кони летели, быстрее, быстрее и вдруг все беды лететь улетели. Чистое поле вокруг. Мне хочется белого снега, морозного синего дня, чтоб кони лихие с разбега в поля уносили меня. Белый, белый, белый снег, ветер за плечами. Ночами. Белый, белый, белый день, кони мои птицы, белый, белый, белый снег, мне ночами снится. Белый, белый, белый снег, кони мои птицы, белый, белый снег, ночами снится. Мне хочется белого снега, морозного синего дня, чтоб кони лихие с разбега в поля уносили меня. Белый, белый, белый снег, ветер за плечами. Ночами. Белый, белый, белый день, кони мои птицы, белый, белый, белый снег, мне ночами снится. И вместе. Белый, белый, белый снег, ветер за плечами. Белый, белый, белый снег, снится мне ночами. Белый, белый, белый день, кони мои птицы, белый, белый, белый снег, мне ночами снится. Новым годом! Браво! Алик, Родион, Газмановы! С Новым годом, парни! С новым счастьем! Я эту песню написал в 1968 году. Вы шутите? Дети, ваших бабушек еще тогда не было. Я учился в 10 классе. Я тогда в самом лучшем в Калининграде вокальном инструментальном ансамбле «Атлантик» в конце 10 класса вот эту песню замутил. И до сих пор покоя нет уже каждый Новый год. Обалдеть! У нас Левочка вон как ребенок плясал, а? Я с удовольствием плясал. Олег, хотелось с тобой зажигать, потому что вы неординарные ребята. У вас потрясающий совершенно дуэт. Ребята, продолжайте, радуйте нашего зрителя, творите дальше. И на конях, и в степь полетели. Все. Конечно, две пятерки. Ясно.
Лев Ильянович, как ты танцевал? Я на тебя засмотрелся, правда. Я давно так не видел, чтобы ты отжигал, честное слово. Игорь Крутой. Когда-то в глубоком детстве Родион сделал доброе дело и вывел на сцену папу с песней «Пропала собака». Я просто услышал талант его автора и решил, что нужно помочь. Ну да. Теперь папа вернул все с лихвой. Вывел тебя на белый снег. Сегодня день новогодних песен. Ты замечательный композитор и замечательный поэт. И я, Олег, тебе желаю вдохновения, потому что пока есть вдохновение, пока есть желание оглянуться на симпатичных девчонок, мы еще творим. Пятерка. Ну, так, я обожаю слегка подвыпивших женщин. Бадович. Родион, Олег, приходите к нам. Оливье есть, все, шампанское есть. Костик доволен. Поете вы хорошо. Спасибо. Аида. Олег, Родион, у вас настолько идеально сочетаются голоса, тембры, а еще вы очень похожи по темпераменту. И вот особый комплимент, Олег, вам. Вы с каждым годом, мне кажется, становитесь еще более задорным, более таким вот... просто все здесь зажгли. И после Льва Валерьяновича я встала и начала танцевать. Молодежь давно со мной такого не было. Молодежь на пятки наступает. Надо как-то двигаться вперед. Ходится, да, рвать когти, да. Я прикрываю тылы. Да, оценку. 5. Спасибо. Спасибо. Михаил Сергеевич, такой давайте. Замечательный дуэт, что есть ощущение, что вы отец и сын. Вот вы удивитесь. Идеально подходите друг к другу. И по внешности, и по тембру, и по выбору песни. Поскольку чем старше песня, тем она моложе. Вот удивительно, хочется туда-обратно, туда, где было столько веселья и радости, искренней. Это такая легкая, замечательная песня, что она создает настроение новогоднее сразу у всех. И действительно хочется прыгать, быть моложе, поздоровее, смотреть на вас и думать, не может быть, не может быть. А вдруг и у меня так получится? 5. Пятерка. Ура! Спасибо. Ребят, спасибо. С Новым годом вас. С новым счастьем. Прошу к салатам. Привет. С Новым годом. Это для вас. Для вас. С Новым годом. С новым счастьем. С Новым годом. Старой песни и с хорошим новогодним настроением. Садимся. Вы не хотите раздеться? Вам не жарко? Нет, мы очень тут... хочется. Я запарился так, так что мама, вы дорогая. Сидите, как будто первый раз. Песня «Последний снег» Родиона заиграла совершенно другими красками для меня. С учетом того, что ее написал Олег Михайлович, я теперь понимаю, собственно, откуда ноги растут. И почему он меня запрещал выпивать до 18? Запрещал тебе, да? Да, он сказал, что до 18 не пил. Не так, стоп. Я не запрещал. Так. Это был мужской договор. Вот мы сели друг против друга, я ему говорю, так хочешь попробовать? Попробуй после 18. До 18 обещай мне, что... А на Новый год тоже? Нет. Поэтому вырос человеком. Так, ребята, давайте заканчиваем, потому что еда стынет, шампанское что, бурлит, все. Давайте, с Новым годом, лови. С Новым счастьем. Пух! Все, до встречи.